Итак, животные, я подсел к вам на разговор. По какой причине ты, Хаски Гром, и ты, кошка-овсянка, расположились по двум разным частям комнаты и друг друга игнорируете? Почему ты демонстративно уходишь, когда с тобой начинает разговор, овсянка? Я планировал с тобой поговорить. Гром, придется разговаривать с тобой. Так, скажи только честно, как ты относишься к овсянке? Ну, нормально, да, наверное? Ну, ты же ее облизываешь постоянно, когда приходишь. Что за вопросы? Ну, просто интересуюсь. Хотел узнать, как вот у вас отношения. Ладно, пока.